Всем привет! С вами Руслан. И вот сейчас я ехал с почты и решил остановиться, записать короткое видеообращение. На почте я получил очередной заказ свой продукции LF8 от компании Biepic. Ребят, это мой 4-й заказ пришел. Моя 4-я посылка. Почему я делаю акцент на этом? Все очень просто. Когда я только начал этим заниматься, когда я заказал первый раз 3 пакета сразу, вот, и стал делиться этой информацией, такой возможностью продления жизни, омолаживания и всего прочего. Вот. Мне многие покрутили у виска, сказав, что кому нафиг нужен ваш Биепик? Кто будет покупать, принимать этот LF8? Вот теперь я вам могу со стопроцентной уверенностью сказать, что я буду продолжать принимать. И моя супруга будет продолжать принимать. И мои родители оба, и мама, и папа будут принимать LF8. Потому что он необходим нам на каждый день. И мы это чувствуем. Чувствуем по тому, как улучшилось наше состояние здоровья. И сегодня еще я хочу записать видео чуть попозже, как я буду заказывать еще 2 новых продукта от компании. 2 шикарных продукта. Что это за продукты? Я оставлю в описании ссылку на видео, как его принимать и какой у него состав. А на этом все. Следите за новостями, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, обязательно комментируйте видео. Всем пока! Будьте здоровы и зарабатывайте!